А изюминкой проекта является озеро. А еще у нас здесь спортивные площадки. В Соловьях мы особенное внимание уделяем благоустройству и озеленению. А вот ваш дом. Не понял. А где дом-то? Теплый, энергоэффективный дом из кирпича, панорамное остекление, фальцевая кровля, ландшафтный дизайн на участке, смощением брусчаткой и крупноразмерными деревьями. Внутреннее пространство дома разделено на приватную и общественную зону. В доме предусмотрены 2 выхода на просторную террасу. Здесь будет построен дом вашей мечты. А приобретая его на этапе строительства, вы экономите 20%. Записывайтесь на экскурсию в Соловьи, ведь лучше один раз увидеть.